Как красиво едет. Аж вон вода выскакивает из-под него. А куда же вот он едет? А он едет в Гибралтар. Вот такой кусочек скалы, это и есть Гибралтар. Это, кстати, Соединенного Королевства территория. То есть вот эта вот скала, это и есть вот кусочек государства. Вот так вот. А все вокруг это уже Испания. Вот.